Друзья, всем привет, с вами Ольга Старшая, и я начала записывать для вас видео, как сделать сандали для аватара, и записала большую часть процесса без экрана. Только свою лицо записала. В общем, я не очень далеко ушла, но сейчас расскажу вам, что я успела сделать, и, в принципе, нет особого смысла это показывать. Я думаю, вы с этим справитесь. Я сделала вот такую вот стельку. Shift-Q, покажу ее, да? Вот такую вот стельку. Расположила ее под стопой аватара, настроила этой стельки толщину ткани, Extra Render Thickness 5 миллиметров, настроила давление минус 20 единиц и приподняла аватар на 5 миллиметров. Вот, при вас приподнимаю. Дальше. Зачем я давление это делала? Затем, чтобы стелька не просто лежала на полу, да, а как будто бы была прислонена к стопе аватара. Это еще не все. Как видите, я настроила край. Что я сделала? Выделила. Да, еще я назначила Solidify перед тем, как симулировать все это. И Wedge Properties Carved Side Geometry поставила на 10%, что мне дало вот такой вот четенький край. В материале я настроила физические property Trims Co-Laser и, собственно говоря, получила вот такую вот подошву, с которой сейчас буду работать. Я застопорилась на том, что искала ткани для кожи в библиотеке и пошла искать название. Лизер я знаю, есть еще вот такое название, замша называется. Значит, давайте скачаем. И что-то еще, нубук есть название. Сейчас скачается и посмотрим. Что нам это даст? Так, скачалось и нубук. Нубука нету, потому что когда я попыталась просто здесь выделить категорию лизер, то ни хрена я не получила. Дальше. Это что? Это тканые. Это что-то про шерсть. Это про кружева, но здесь ничего нету. В общем, почему-то фильтр здесь особо не работает. Полиэстер. В общем, на этом мы и остановились. Теперь у меня есть какие-то виды кожи. Мне нифига не видно особенно, что тут за кожа такая странная. Какие-то блестяшки непонятные. Это что? А это что? Это какая-то шерсть. Это кожа. Это непонятно что. Ладно, давайте посмотрим в составе. Ага, тут тоже ничего не фильтруется толком. Фигня какая-то. Майн компонент. Ничего нету. Хорошо. Давайте попробуем накинуть что-нибудь. Ctrl-K, чтобы я видела. Дальше убираем цвет Solidify. Не показываем. Так. Ну, это что-то вроде замши, но оно такое какое-то. Честно говоря. Так. Угу. Ну, ладно. Давайте еще я сделаю следующее. Это что? African Laser.
закину я сюда African Lizard. И посмотрим, что это такое. Ну, выглядит как-то так страшненько. Не похоже это на African Lizard ни на какой. Это похоже фиг знает на что. Ну-ка. Это тоже фиг знает на что похоже. Это какая-то тоже замша вроде бы. У которой почему-то тоже обо что настроено. Так, Flash Lizard. Что это? Ну, это похоже на кожу, кстати. Так. Давайте тогда сделаем так. Это сюда. Теперь я из Flash Lizard возьму... Текстуры у нас нету. Нормалка есть. Так, есть цвет, есть нормалка. Больше ничего нету. И Gloss Map есть. Окей. Давайте я открою, где это лежит. И сейчас понастраиваем. Глиттер. Господи, что это такое? Так, идем сюда. Мне же нужно настроить бэк. Мы можем сделать так. Но мне это не нравится. Я сюда воткну нормалку от той текстуры. Так. Дальше. Нам нужно Gloss Map. Наверное, это оно. Это Metal Map. Ой, мне нужно в Gloss Map было. Gloss Map это сюда. Ну, открыть. Какая-то фигня. Это я что сейчас настраиваю? Так, текстура. Мне нужно сюда. И это что такое C? Фиг знает, что это такое. Ладно, давайте просто уберу текстуру и поставлю цвет. Какой-то рыжий какой-то тут был. Угу. А тут есть текстура? А, есть. CB. А, все поняла. Хорошо. Сюда CB. Вот эта текстура. И что мы с ней делаем? Recolor. И это у нас не Mate, а Lizard. Так. Отлично. Только мне что-то кажется, что надо было это... Ну ладно. Что еще у нас тут есть в этом? Здесь Multiply, да бог с тобой. Normal Map есть. Metal Map нету. Transparent нету. Displacement нету. Reflection нету. Ничего нету больше в картах. А во фронте? Во фронте текстуры нету. Есть только цвет, есть нормалка, есть Gloss Map. Ну и все, и больше никаких мапов нету.
Reflection 0,3. Так, давайте нам тоже тут поставим 0,3. А может и 0,2. Так. А это я на чем делаю? Это я на фронте делаю. Так, это не то. Нам нужно на бэке. Strength, Alpha, Reflection. Это слишком. О, 0,3. И, в принципе, отсюда мы можем это удалять. Ну, типа, как бы настроили материал. Единственное, не знаю насчет цвета. Ну, нужен ли он такой прям рыжий или нет. Ну, в целом, окей. Так, у нас есть лицевая сторона, изнаночная и боковая. Можем попробовать немножко светлее сделать. Например, saturation прибрать до сюда. Это до 40. 20, 50, 40. Отлично. Давайте я просто вот сюда добавлю. На фронте сделаю то же самое. У нас здесь recolor. И выбираем этот цвет. Окей. Единственное, что, мне кажется, здесь вот эта часть должна быть светлее. Где-то вот так. Да. Все. Давайте сохраним, а то у меня это даже не сохраненный проект. Так, сейчас вспомню, как сандали называются на английском. Так, сандали называются у нас sandals. Сохранили. Отлично. Теперь осталось сделать нам какие-нибудь ремешки. Так, с чего начнем? Давайте я попробую для начала сделать add internal isoline. Пам-пам-пам. Допустим, 0,3 миллиметра. Потому что к самым краям я не хочу ремешки прицеплять. Прям к самому краю. Я, наверное, их буду пришивать именно вот к этой линии. Дальше мне нужно... Так, 5, 0. Давайте так. Translucent. Мне нужно где-то нарисовать линию на подошве. Так. Которой я сейчас буду пришивать одну штучку. Я надеюсь, что она пришьется. Значит, у аватара надо сделать коллизию на 0. Потому что это будет у нас не очень, если все будет... Где у нас коллизия? Ой, skin offset, я имею в виду. Значит, если у нас будет плохо прижиматься... Это как бы не очень. Так. Translucent close. Это Solidify, да. Давайте я сделаю... Так. 10. Solidify. Что у нас Solidify? Тут экстра Solidify нету. Ну ладно. Нет. Давайте тогда уменьшим до -2 давления. Все, в принципе, нам больше не надо. Оно прижимается и хорошо. Так. Попробуем. Я хочу попробовать вставить между пальцев ремешок. Значит, делаю я полосочку.
По-моему, у нас длина вот этой палочки 1,3. Так, 1,3 миллиметра. Высоту пока что делаем, ну, пусть будет 3, потом подуменьшим. Значит, N сюда, сюда. И чтобы вставить ее Ctrl/, вот так вот пробуем. Так вот поворачиваем и пробуем ее как-то сюда воткнуть. Угу. Ремешок встал. Единственное, что мне сейчас хочется вот эту линию чуть-чуть повернуть. И еще, наверное, немного. Да. Значит, давайте настроим физические свойства. Так, это у нас что? Это материал, физические свойства. Нам нужна толщина ткани. Thickness где-то 2 миллиметра. Угу. Супер. Значит, ну, нет, знаете, что мне не нравится? Мне не нравится вот этот вот ремешок. Давайте я, во-первых, сделаю его... Где тут у нас rotate? Rotate, parallel to Y. Все. В принципе, окей. Так, да. Дальше. Пусть он будет... Ремешки я хочу более изящные. Q. End. Нет. Пусть будет он 1 сантиметр. Только не boss, а end. Start. Вот так. И пусть у нас будет ремешок здесь тоже 1 сантиметр. Отлично. Хорошо. Может быть, 2 миллиметра это слишком. Пусть будет 1 миллиметр. Так. И, возможно, ну, в принципе, ок. Мне нравится. Хотя, может быть, я бы и не стала бы так его делать. Я еще не знаю, как располагать эти ремешки. И какие я хочу делать сандали. Ну, надо что-то придумать. Так, 3 сантиметра это норм. Это вот эта точка, да? Давайте ее немного опустим на пол сантиметра и посмотрим, что получится. Угу. В принципе, окей. Что дальше? Нам нужно сделать, наверное, сначала обвязку по ноге, вот здесь вот, а потом мы уже будем к ней, скажем так, пристыковаться. Давайте сделаем так. Пусть будет 20 и 1 сантиметр, да? Дальше. Все наши вот эти штучки должны быть 5 миллиметров. Давайте, чтобы мне не переключаться сейчас, я сделаю в настройках. Где же у нас тут... вот, default value. Вот, в общем, сюда тыкаю ее 5 миллиметров. И теперь все детали, которые у меня будут создаваться сразу по дефолту в 5 миллиметров. Shift-F. Расположу я вот эту штуку вот здесь где-то. Только мне нужно ее перевернуть. Это мне ее тут надо было перевернуть. Окей. Дальше. Эта деталь. Мы ей делаем pressure минус 5. Shift-F.
Дальше я пододвину. Вот. И она у меня налипнет сюда. Единственное, что она у меня сейчас сориентирована не в ту сторону. Давайте... Нет, она у меня сориентирована в ту сторону. Это я просто неправильно настроила этим. Так. Flip Orientation или 3D. Вот так сделаем. И нам нужно сделать... Подождите-ка. Как-то у меня настроен материал. Back, фронт. У меня все неправильно. Хорошо. Давайте я это сделаю. Image Editor не то. Как бы мне это все переставить местами-то, а? По-быстрому. По-быстрому, наверное, не получится. Придется переставлять. Так, здесь настроено точно так же, как на лицевой стороне. Давайте я попробую сделать следующее. Беру я вот это, значит... И пробую я это делать... Сейчас перенастрою быстро. Так, нормалка. Сюда. Нормалка сюда. Дальше Gloss Map. Сюда. Сюда. А вот back... Дальше это должно быть лизер. Reflection 0.3. Так, теперь настроить back. Back мы отсюда будем настраивать из этой папки. Так, в текстуры нормалка сюда. А это что? А это лицевая сторона. Gloss Map убираем. И что мы получили? Здесь Mate. На боковую... Так. Mate. 0.3. Construction. Хорошо, непонятно. Сейчас немного... Я опять не так сделала. Хотя пусть так и будет. Пусть лицевая сторона будет внизу, а это сверху. А здесь что получилось? Shift-A. Все, здесь все правильно получилось. Да,
Отлично. Shift-A. Хотя, наверное, все-таки тут замшей, наверное, вниз должно быть. Хотя фиг знает. В общем, переверну. Если не понравится, еще раз переверну. Flip Orientation или 3D. Все. Пусть так будет. Ай! Теперь надо переворачивать не -2, а 2 давления. И еще на лицевой стороне на фронте у меня... Так, здесь Recolor. Здесь Side. Ага, у меня здесь на бэке не то. Add. На бэке у меня должна быть вот это. Так. А на фронте... Так, наоборот. Я забыла. Бэк. Вот. Так. Все правильно. На бэке у меня должно быть вот это. А на фронте у меня должно быть потемнее. Все. Теперь это похоже на то, что мне нужно. Еще раз посмотреть. Reflection, наверное, может быть поменьше. Хотя, ну ладно, пусть будет 20. И что у меня еще? Gloss Map. Сила Gloss Map. Ну, в общем, ничего такого. Все, с этим разобрались. Вроде типа как бы кожа. Дальше. У всех деталей у меня должно быть Edge Properties 10. Все четенько. Все, тут закрутилось. Окей. Что я могу еще сделать? Давайте это повыше подниму. Может быть. Да куда вообще эти сандали делаются? Или, может быть, их вообще Shift-F. Так, давайте я здесь расположу где-то Shift-F. Дальше я бы, наверное, офсет поменьше сделала. Так. Пусть оно как-то так тут расположится. Блин, нет. Давайте я сделаю Shift-F здесь, потому что нам нужно еще делать какую-то завязку. Дальше, кстати, все это должна быть квадовая сетка. Так, офсет. Угу. Сюда. Ну, примерно где-то оно здесь должно быть. Чуточку выше. Все, пусть будет так. Так, давайте я заморожу подошву, как она и была заморожена.
Может быть, я не буду показывать заморозку. И будем дальше что-то мудрить. Откуда нам еще нужны... Нам примерно вот отсюда вот нужны еще ремешки. Ctrl-C, Ctrl-V. Буду просто копировать. Ctrl-C, Ctrl-V. И располагать. Так, Ctrl-F. Ctrl-F. Давайте мы их расположим. Нам должно перекрещиваться на пятке что-то. Как мы это сделаем? Мы возьмем ремешок М и, например, пришьем где-нибудь вот здесь. Второй ремешок пришьем где-нибудь вот здесь. Дальше возьмем эти ремешки, Ctrl/. Правда, оно не так как-то тут стоит. Ну да ладно. Попробуем это прицепить. Это оно прилипает за счет отрицательного давления. Так. Блин, да что же мне так не нравится эта блескучесть этого материала. Чего он такой блестящий прям? Это совсем не то, что нужно. Так. Почему ж ты так блестишь-то, а? Что с тобой не так? Ну, пусть будет 0,1. Render type laser. Я могу, конечно, матовый поставить. И тогда, может быть, оно будет не так сильно. Нет, может быть, это из-за карты. Gloss map. А может, инверт? Так, где оно тогда блестит? Как будто бы оно должно вот так вот быть. Так, дальше что тут? Анизотропия какая-то. Не надо нам анизотропия. Так, еще раз переделаем в лизер. Ага, не туда оно. Нет, инверт нам точно не надо. Так, я поняла. 0,2, например. Уже что-то получше, да. Хорошо. Здесь расположение ремешков можно подвигать вот этими швами. Например, я могу немного сюда сдвинуть. Так, что нам нужно сделать еще? Нам нужно сделать сзади еще ремешок. Пришиваем мы его... Это у нас что я скопировала? Это у нас вот это, да? Хорошо, пришиваем мы его
Где низ? Вот это низ. М сюда. И где-то вот здесь. Потом, если что, подвигаем. Так, Ctrl/. Короче, не знаю, что это будет. Давайте просто я его вот так сделаю. Сюда подыму. Еще немного перекручу. Еще немного мы его подымем. Отлично. Значит, что теперь нам нужно с этим сделать? Здесь я бы... Ой. Так, давай я просто Не. Перекрутилась. Все, открутилось. Так, значит, здесь нам нужно сделать петельку. Значит, как мы это будем делать? Где-то вот в этом районе у нас должна быть... Так. X. Это у нас должно быть где-то... Ну, пусть будет 11. Нет, пусть будет 12, да? Не, давай пусть будет 11,5. Окей. Так, вот в этом районе должна быть у нас складка. Значит, что делаем? Берем инструмент складывания. Так, да. И складываем практически пополам. Дальше. Должно быть 360. Realistic Fold. И где-нибудь 3 миллиметра. Оп. Давайте я запиню вот это. Удалю отсюда, как это называется, давление. Так. Давайте я, знаете, что сделаю? X тут так. Значит, здесь должно быть, допустим, 5 сантиметров мы оставим. Так, раз оно у меня перекручивается, значит, еще и здесь запинем. И давайте я его немного отодвину. Нет, я могу вот это подвигать. Так. Здесь просто какая-то лажа получается. О. Вот так вот мы это делаем. Да. Так, это у нас что, 3,5? Значит, от этой точки, линии вернее, откладываем 3,5. Окей. И пришиваем это сюда. Дальше. Вот этот пин мы убираем. Это должно быть 0, по-моему. Ну, типа как-то так. И теперь сюда будем просаживать вот эти наши... О, no! Блин, ладно. Давайте я сделаю следующее. Это я сейчас заморожу. Значит... Нам нужно засунуть это в петлю.
Да, блин. Да. Дальше нам нужно это удлинить сантиметров на 5. Супер. Куда-нибудь сюда приклеиваем. Так, дайте-ка это разморожу. Ctrl-K. Так. Так, давайте я сделаю здесь минус 10 давления, чтобы оно еще лучше прижалось. Вот этот пин я удалю. Нам сейчас конструкцию собрать, а потом будем уже настраивать. Так, Ctrl-K. Еще раз заморожу. Видимость заморозки у нас отключена, поэтому не удивляемся. Ничего страшного не происходит. Значит, это сюда просовываем. О! И я с этой стороны удлиняю где-то на 5. Так, отлично. Давайте настроим Set Sublayer. Вот этот пусть будет над этим всегда. Так, я ж только что настроила Set Sublayer. Почему ты? Ладно. Бог с тобой. Так, таким образом мы настроили. Давайте я сделаю здесь 1 миллиметр. И знаете, что я еще сделаю? Это internal isoline на 0,2, нет, 0,1 и в double side. А можем мы еще меньше сделать? Нет. 0,2, 1 можем? Можем. Хочу здесь сделать такие штучки, дрючки. Так, сделаю я здесь не 0 fold angle, а, допустим, 30. Так, и здесь тоже, допустим, 30. Это в сумме будет 90. А если еще 30, что будет? Хрень, короче, будет. Ладно. Надо, наверное, все-таки... А, у меня что-то еще замороженное. Ctrl-K. Ладно, давай 60. И здесь тоже. Нет, какая-то хрень. Ладно, уберу я вот это. Сделаю я здесь 5 градусов. White 1. Пусть будет 2. Все, вроде бы да. Окей. Единственное, что, наверное, мне хочется это все-таки пониже сделать. Все. Значит, как я это сделаю? Я вот здесь уменьшу на сантиметр. Оно сейчас его приспустит. Ну, вернее, я могу... Нет. Не могу. Так, приспустила.
Мы можем сделать pressure минус 5. Попробовать. И здесь... Что еще я могу сделать? Вот не нравится мне вот это вот. Наверное, удалю я вот это. Так, 3 это много. Пусть будет 2. Так, аккуратная симуляция. Фигня какая-то. Если я сделаю здесь... Есть у нас тут subdivision. Если даже есть, то будет плохой mesh. Фигня какая-то. Ладно, не буду я делать здесь subdivision. Пусть будет так. Так, еще мне нужно, чтобы у меня вот эта штука тоже была какой-то петлей. И, наверное, я вот это зря сделала скос. Alt-T. Давайте я его увеличу. Так, во-первых, это 3 сантиметра. Ну, пусть будет еще 5, например. Так, теперь я бы хотела делать flip orientation или... Так, да. У меня здесь pressure минус 2. Да, мы будем его сюда заворачивать. Хотя, давайте мы так не будем делать. Сделаю я минус 5, вернее 5. Назад все как было. И попробую сделать по-другому. Мне нужно сюда протянуть такую полосочку, да? Как тут можно сделать? Тут можно сюда петлю сделать, сюда петлю сделать. Хотя оно здесь не должно съезжать. Ладно. Ctrl-C, Ctrl-V. Скопирую я вот это вот. Поверну. Пока я просто расположу. И посмотрим, что мы можем с этим сделать. У меня нет еще четкого плана, как тут что можно располагать. Так, я могу здесь тоже сделать петлю, которая будет, по сути, приходить сюда. Так, давайте я сделаю так. Ну, либо мы можем, знаете, что сделать, чтобы уже не делать это второй раз. Я, в общем, скопирую вот это, Ctrl-C, Ctrl-V. Сейчас я ее разверну. Вот так вот положу. Сюда куда-то заткну, чтобы вот это перекрестие все попало сюда.
Давайте посмотрим, как оно. Оп. Да, оно попало. Теперь мы тащим это сюда. Я вот не знаю, этого достаточно будет или нет. Сейчас еще кое-что сделаю. Это и это. Сделаем мы add internal isoline 3 не надо. Значит, 1 сантиметр дефолт. Окей. И мы сошьем следующее N. Не туда. Не туда оно зашло. Вот это надо сюда, на 2 сантиметра. Так, N. Вот это вот с этим сшиваем. И вот это вот с этим сшиваем. И фигня. Так, теперь вроде все хорошо. Да. Значит, что делаем теперь? Теперь нам нужно пришить вот это сюда. N. Блин, как же это все повернуть-то? Это сюда. Так. И в принципе... Не нравится мне вот эта история. Какой-то ремешок так себе. Можно, конечно, усложнить все. Ладно, пусть будет так пока. Теперь, что мы можем сделать? Мы можем смерджить. А знаете, что мне не нравится? Прям капец как не нравится. Это у нас B. Вот это, да. Я бы сделала на минус 0,5. Нет, подожди, мне нужно вот здесь минус 0,5. B. Это вот так. Дальше. Хочу здесь сделать линию, которую я сложу. Сложу я ее следующим образом. Вот так. И, значит, пришью я ее М. Вот так и вот так. Ну или зачем мне туда пришивать? Я ее пришью друг другу здесь. Дальше. Вот у этой линии fold angle. Пусть будет 180. Но я сделаю градиент. И в точке А оно должно быть 0. И попробуем. Что получится. Получилось интересно. Теперь нужно сделать realistic fold. Теперь нужно вытащить это на сантиметр где-то вверх, чтобы шов у нас был не там.
Так, да. Что-то вроде такого. Теперь попробуем стащить это где-то на 2 сантиметра вниз. Попробуем сделать так и посмотрим, что получится. Давай попробуем пришить еще и здесь где-то сантиметра 2. 2. Так, и вообще попробую брать я вот эту штуку. Так, а еще у меня здесь давление. Надо его поставить на 0. И, честно говоря, получается какая-то лажа. Ладно, не будем так делать. Просто сделаем так. И что еще можем попробовать? Можем попробовать уменьшить это до 0,5 миллиметров. Так. Только это в какую сторону я уменьшила? Ну ладно. И вот это попробовать уменьшить до 0,5 миллиметров. Так, старт. Так. Что-то вроде того. Теперь попробуем в другую сторону передвинуть. Вроде да. Хорошо, это у нас какая? Это у нас вот это. Теперь давайте я просто смерджу. И посмотрим, что получается. Так, теперь мне не нравится вот эта точка. Я ее передвину где-нибудь на сантиметров 5. Пусть она постепенно утоньшается. И Alt-A. Сделаем вот так. Так. Гадлайны у нас тут нету, да? С. Ладно, на глаз примерно сделаем. Ну, как-то так. Дальше что? Дальше нам нужно натянуть это сюда. Так, нам нужно вытащить этим. Как же нам их вытащить? Это у нас вот это что? Это у нас вот это. Давайте вытаскивать потихоньку. Значит, здесь прибавляем сантиметров 5. Окей. Симулируем. Сюда закручиваем. Дальше следующее. Это у нас вот это, да? Давайте я их разверну в одну сторону, чтобы мы постоянно крутили в одну сторону. Так, прибавляем здесь сантиметров 5. Нужно потихоньку это все делать. Так, вытащили, расположили.
Толщину ремешков потом можно подрихтовать. Так, вот это, чтобы не елозило, я заморожу. И теперь я могу... Да, еще, чтобы оно лучше скользило, давайте у ткани настроим friction. Это у нас в физических параметрах. Так, Dynamic Friction. Давайте Static Friction уменьшим до 0,1. Может быть, оно тогда лучше будет елозить. Ну, ладно. Значит, что еще? Давайте я сделаю вот эти ремешки с небольшим растяжением. Нам нужен weft. Пусть оно будет 105. Потом я это растяжение уберу. И это weft вообще. 110. No. Это у нас не туда. А где у нас grain direction? Почему-то здесь все не так. Ну-ка. Все поперепутано. О, их немножко растянуло. Теперь я могу их поднатянуть, а потом я их еще раз поднатяну. То есть, когда я уменьшу это значение, они как будто бы немного стянутся. Вот. Так, мне не очень нравится, как это на пятке расположено. Ctrl-K. Я это сейчас немного сюда вытащу. Ctrl-K. Все. Окей. Дальше можем накручивать дальше ремешки. Так, погнали. Давайте вытаскивать их обои по 5 сантиметров. Опа. Так, тут закрутилось. Тут надо подтянуть. Насколько сильно мы обороты будем делать. Так, поехали дальше. Еще 5 сантиметров. Опа. Все это благодаря отрицательному давлению. Прилипают наши ремешки. Благодаря отрицательному давлению. Погнали дальше. Так, у меня час остался, да? 5. Опа. Еще раз. Тут оно самопересечение. Ну ладно, ничего страшного. Все разложится. Так, давайте я этот немного перенесу. Пусть он будет замороженный. Погнали дальше. 5. Так, дальше. 5. Опа. Ну, тут можно чуть погуще сделать. Так. Накрутить вы можете сколько хотите оборотов. Мне, в принципе, и этих достаточно, чтобы вам продемонстрировать, что тут можно сделать. Опа. Хорошо. Теперь что я могу сделать? Значит, дайте-ка я это вот Ctrl-K. Опа, пусть оно будет повыше. Можно сейчас поднастроить, как оно себя тут ведет, насколько оно будет
тут... Так, вот здесь мне не нравится. Вот здесь мне не нравится. Вот здесь мне хочется повыше сделать. Так, оно немного сползает. Опа. Так, ага, фрикция наша мешает теперь. Давайте все назад. Давайте я вот этот заморожу, а вот этот подрыхтую немножечко. Так, подтянули. Давай. Подтянули. Так, теперь этот мы разморозим. Все, оно вроде бы как стало куда надо. Хорошо. Это еще немного располагаем пониже. Это чуть-чуть сюда. Чтобы покрасивше было. Ну и давайте еще на 5. Посмотрим. Так, это я могу сюда куда-то расположить. Это сюда. Так, у нас ремни немного растянутые, мы это помним, да? Потом мы их будем... Так, давайте еще на 5. Сейчас я это подморожу, чтобы у нас только этот... Экстраколлизия у нас выкручена на сантиметр. Ну ладно. В принципе, ничего страшного. Хорошо. И остался, наверное, еще один набор. Ну, в принципе, что? Сейчас будем делать... Остался, наверное, еще один оборот, и все, и будем уже делать перевязку, типа это... Единственное, что мне кажется, что все эти ремешки на целый сантиметр это слишком толсто. Давайте попробуем сделать их по полсантиметра. Так, мне кажется, это все будет изящнее. Тогда нам вот здесь вот remove all curve points не нужно. И вот так сделаем. Все вот эти точки выделяем. Сюда Alt-T. Дальше B. Нам нужно уменьшить... он и так тут полсантиметра. Здесь ничего не пострадает. Единственное, что здесь... Ну, все, в принципе. Мне тут вполне нравится. Б. Вот здесь нужно швы подуменьшить. Чтобы здесь не растягивалось. Так, что у меня здесь происходит? Нет, тут все нормально. Так, окей. Сзади.
ремешочек делаем полсантиметра тоже. И настраиваем шов. Так, мне кажется, что шов надо перенести куда-то, где-то он не на месте находится. Либо, у меня это замороженное. Все. Все, здесь все окей. Окей. Немножко подтянем. Все, осталось закрутить последний виток и сделать двойной оборот. Так, 50%. И, в принципе, должно получиться то, что надо. В некоторых местах, чтобы ничего не съезжало, можно еще приколоть к аватару вот эти вот места. Значит, что можно сделать? Берем, либо скалываем друг с другом. Значит, смотрите. Берем трек, add to track. Берем вот здесь, например, и прикалываем вот сюда. Опа, здесь скололось, да? Здесь, например, берем сюда и сюда. Ой, где тут add to track? Вот сюда и вот сюда. Оп, здесь скололось. Дальше смотрим, что тут. Тут я бы хотела вот здесь и вот здесь. Что такое? Он постоянно это... Так, тут скололи, да? Дальше. Здесь я хочу, чтобы это было вот здесь. Тут скололи друг с другом. Дальше. Погнали вытаскивать. Берем это и это. Еще раз увеличиваем на 5 сантиметров. Еще раз симулируем и повторяем. Повторяем до тех пор, пока не получим то, что хотели. Так, это нам сюда. Теперь у нас не хватает здесь. Вытаскиваем тоже на 5. Супер. Значит, что я могу сделать? В принципе, я могу еще вытащить на 5 сантиметров каждую. Так, отлично. Дальше я могу... Можно, конечно, просто пошивать вот тут вот. Да, вот это вот все. Нет. Просто пришить друг другу и не морочиться. Но хочется же сделать еще типа завязки какие-то. Поэтому продолжаем. Давайте попробую вытащить на 10. Угу. Ну, в принципе, ок.
Хотя, давайте-ка я это уберу. Попробую еще. На 10. И посмотрим. Так, здесь нормально закрутилось. Здесь дальше вытягиваем. Еще на 10. Так. И, допустим, сделаем несколько оборотов. Так, я хочу запинить сначала вот этот хвост. Нет, не этот, вот этот. Да, чтобы оно никуда не... такие два могу запинить. И попробую я сейчас еще немножко вот здесь потаскать. Хвосты наши никуда не денутся. А вот это вот можно порегулировать. Отлично. Супер. Хвост я могу еще раз вытащить. Это я могу тоже немного потаскать. И еще раз хвост сюда вытащить. Супер. Делаем такой нахлест. Отсюда я удаляю. Ой, пробуем. Да, так, пин я, наверное, тоже удалю. Сейчас этот... Что я сделала? Пин удаляем. Еще вытаскиваем на сантиметров 10. Еще раз заматываем. Отлично. Вот. И можем теперь попробовать сшить вот эти места. N. Так. Фиг получится. N и N. Только вот так, наверное. Так, сшили. Дальше мы помним, что у нас растянут шнурок. Теперь мы можем его благополучно стянуть. То выставляем. Делаем Ctrl-H. И пробуем посмотреть, что получилось. Если недостаточно стягивания, в принципе, можем его еще лучше стянуть. Ну, то есть сделать меньше, чем 100%. Но мне, в принципе, устраивает и это. Что еще мы можем с этим сделать? Мы можем покрутить физические свойства. Бендинг. Ну, наверное, ладно. Не буду я ничего крутить тут. Так, Ctrl-H и Ctrl-H. Дальше нам нужно где-то здесь присобачить какую-нибудь вроде как завязку. Завязывать ее в буквальном смысле мне не особо-то и хочется. Знаете, что хочется сделать? Перевести немного швы поближе сюда. Вот так. И вот так. Да. Хотя, может быть, это и лишнее. Ну, как-то так. Так, мне вот здесь не хватает полигонов в этом месте.
Сделаю я add internal isoline по 1 миллиметру с каждой стороны, штуки по 3. Мало. Так, еще что я бы хотела сделать? Я бы хотела прошить вот это место и вот это. Вот это и вот это. Чтобы они слиплись. Так, Б. Б, ага, тюрнет. И тут тюрнет. Ага, вот. Теперь они слиплись, и мне это вполне себе устраивает. И я хочу сделать то же самое здесь. Значит, М. Ага, вот так, да? Сразу. Тюрнет. Тюрнет. И еще я бы хотела сместить это на полсантиметра сюда. Пусть оно пришивается. И тоже на полсантиметра сюда. Так. Ну, как-то так. Не знаю, что-то оно тут прям хреновенько себя ведет. Ну, ладно. Тоже на полсантиметра сюда. И на полсантиметра сюда. Может быть, полмиллиметра это слишком тонкие эти ремешки, но мне, в принципе, нравится. Так, я тут не затрекала. Давайте я затрекаю это сюда. Так, и что еще бы я хотела сделать? Так, давайте швы все уберем. Я имею в виду не швы сами, а нормали. Потому что нам они вообще не нужны. Стретч тоже нам не нужен. Это тоже. Эластик не нужно. Все. Нам не нужно показывать, что у нас здесь что-то сшито. Вот в этом месте очень удачный перекресточек такой, и здесь можно навертеть наш бантик. Значит, что я сделаю? Возьму я Ctrl-C, Ctrl-V. Ctrl-F. Нет, давай сделаем так. Reset 2D Arrangement. Все. Так, давайте я его разверну. Мы его... Так, мы сделаем так. Пусть он будет где-нибудь 20 сантиметров, например. Так. Мы его сюда куда-нибудь... Так, а как-то я могу... Есть у нас тут пимпочка такая, move to. Оп. Все. Мы сюда его добавили. Так, скопируем его. Ctrl-C, Ctrl-V. Сюда. Да, сейчас будем бантик мудрить. Значит, давайте сделаем здесь линию. Так. Вот в этом месте ищем, где это у нас точка. Так, это вот здесь, и это вот здесь. Так, окей. Делаем здесь где-то линию.
к ней мы будем сейчас пришиваться. И здесь же где-то у нас это где-то у нас Г. Вот здесь линия должна быть. Так, сделаем следующее. Сошьем вот эти две линии вместе. Только я не уверена, что я... Так. Правильно сшила N. Ага, вот так и... Вот так. Да. Oh, no. Вот это заморозить. Да. Все. Теперь это никуда не уйдет. У этого шва тоже убираем нормали. Просто вот это все вырубаем. Все. И будем сейчас связаться к этому шву. Это внутреннее, это внешнее. Так, берем наш бантик куда-нибудь сюда. Делаем следующее. Делаем посередине такую штуку. Пришиваем N сюда. И N сюда. Это давайте сразу делаем каким-нибудь 5-м слоем. И пришиваем N сюда. Так, это и это замораживаем. Так, заморозка. Я уже не знаю, что мне заморожено, а что мне отморожено. Ctrl-K. Это отмораживаем. В общем, какая-то лажа получилась. Давайте попробуем сделать Shift-F. Вот так. Немножко изогнуть. И, может быть, оно нормально тут себя будет вести. Но не факт. О, опять ненормально что-то он себя ведет. Так, плохая идея. Тогда делаем следующее. Shift-F. Пинбокс. Этот пинбокс и этот пинбокс. Теперь подвожу я сюда, значит, вот это. Так. И это. Чтобы оно стояло там, где мне надо. Блин, пока настроишь, так тут треснешь. Ну, примерно так. Дальше пинбоксы удаляем. Да, вообще. Это удаляем и... О, пришилось. Окей. Дальше берем, делаем... Что делаем-то? Слой можно убрать. Ctrl-H. Все, здесь нормально. Теперь делаем с этим что? Где-нибудь G... Нет, давайте я сделаю так. Add internal isoline. Полчаса осталось. Так, где-нибудь 7 сантиметров. Ну, пусть будет 8. Окей. Дальше.
Пришиваем N сюда. Ой. Это сюда. Ctrl-K. Это я заморожу, а это назад отморожу. Ладно. Давление у этой штуки убрать. У этой штуки тоже давление убрать. Ctrl-K разморозить, Ctrl-H убрать. Теперь нам нужно сделать дубликат вот этого вот материала. Копии. И делаем... Мы его настраиваем другой пресет. Мы ему настраиваем Laser Lambaskin. И назначаем на вот эти бантики. Так, Laser Lambaskin какая-то фигня. Надо что-то... А чё он такой жесткий? А здесь почему такой? Ну-ка. О, окей, здесь норм. Здесь не норм. А, забыла кое-что. Давайте сделаю копию. И сделаю я это сол подошва. И здесь у нас должна быть другая. Здесь у нас должно быть Trims Co Laser. Здесь Laces. Шнурки. Так. Так, это какая-то фигня. Это... Боу. Это бантик будет. Я надеюсь, что я правильно его назвала. Так. И в этом пресете... Возможно, мне нужна какая-то другая ткань. Какой-нибудь вул. Чтобы она обвисла. Чтобы она легко обвисала. Но это же у нас еще не все. Нам же нужно здесь узелок сделать. И мы узелок будем делать из... Давайте из этой части. Ctrl-C, Ctrl-V. Так, отлично. Значит, делаю следующее. Cut. Это удаляю. Эту петельку я переворачиваю. Запихиваю ее сюда. Дальше сшиваю. Угу. Ну, а теперь потихоньку уменьшаю. По сантиметру, наверное. Так. Давайте как-то завернем, чтобы шов был где-то здесь. Ну, теперь буду потихоньку уменьшать.
Так, ну и, конечно же, 5 миллиметров тут вообще нам не катит. И, наверное, вот эти тоже надо на 2 поставить. А то вообще никакой симуляции нормальной нету. Так. Это уже слишком по одному. Так. Так, давайте уже сейчас будет такое себе. Так, теперь делаем следующее. Г. Add internal isoline. Я посередине поставила линию. Теперь я буду делать 2,5. Не, 0,25. У нас же в миллиметрах. В обе стороны. Теперь я это удаляю. И у нас получается, что вот это должна быть лицевая сторона. Значит, что я хочу с этим сделать? Я хочу это сложить. Это должно быть 90 градусов. Realistic fold. Так, давайте я это заморожу, чтобы оно никуда не девалось. И что-то мне подсказывает, что это будет как-то фигня какая-то. Так, давайте сделаем так. X, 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 X. И, наверное, нужно на 1 миллиметр отступить, чтобы было здесь 6. Чтобы было немного побольше. Так, коллизия. Ну-ка, поставлю на 0. И попробуем сейчас стянуть немного. Так, на 0,2. Уменьшаем. Еще на 0,1. Уменьшаем. Ну, вроде как оно стягивает. Так, дальше. Это у нас... Давайте сделаем на сантиметр сюда. И на сантиметр сюда, чтобы у нас были скосы. Так. Ну, уже на что-то похоже. Ой. Единственное, мне все еще не нравится ткань бантика. Чего б тут такое? Может, вязаное что-нибудь? Рибану какую-нибудь? О, что-то похожее такое. Давайте это я размотаю. Так, у этих 2 шнурков надо бы поставить на 0,5 сантиметра коллизию. Да, коллизию. Ой, на 0,5 миллиметра, потому что уж слишком она. Так, здесь мне не нравится место расположения теперь вот этих иголок. Давайте их подвигаем. Значит, берем Edit Track и ищем примерно место.
Как это должно находиться? Где? Так, здесь. Edit трек. Так, подожди-ка, это сзади. Ну да. Хотя, наверное, сзади я бы эти треки поубирала. Вообще. Пусть оно спереди как хочет, а сзади пусть оно свободно будет. Спереди мы контролируем треками, а сзади просто натяжением. В общем, примерно как-то так. Окей. Так, что с этой штучкой? Может попытаться ее вывернуть в другую сторону? Окей. Вполне себе. Так, это у нас боу, да? Еще что у нас есть такого? Лейс. Так, ну-ка, какой-нибудь Tencel Jersey. Так, когда я переставляю, мне нужно толщину сохранять 0,5 миллиметра. Хотя вот на вот эту маленькую, наверное, я бы вот этот все-таки поставила. Все, будем считать, что готово. Давайте отморозим подошву. И посмотрим, что получилось. Так, меня немножко не устраивает вот это место. Как-то оно... Все, теперь меня устраивает. Давайте еще раз сохраню проект. Значит, что я хочу сейчас сделать? Я бы сейчас вот это продублировала. Ctrl-C. Нет, я бы сейчас это продублировала. Ctrl-D. Получила бы я... Непонятно, почему у нас улетела вот эта штучка. Опа. Да. Значит, теперь вот это вот все. Alt-L выровняем. Alt-H. Расположу я это сюда. Сюда. Так, как-нибудь. Так. И можно развернуть, вернее, всю вот эту штучку. Так, дайте-ка я это удалю. А это Ctrl-D. Еще раз. Ой. Короче, ребят, проблема.
ладно. Фиг с тобой. Короче, сделаю я так. Ctrl-C, Ctrl-V и вниз. Ctrl-K. Теперь это подниму вверх все на свои места. Так, это у меня будет резервная копия. Shift-Q. Нет, давайте я не Shift-Q, а Ctrl-K, Ctrl-Shift-J. Я это деактивирую. Все, оно не мешает. Shift-Q скрою. Теперь посмотрим, что у меня здесь происходит. Я бы хотела сделать давление 1. Пусть оно немного опустится. Ну, ладно, не имеет значения. Значит, что мы теперь делаем для того, чтобы сделать это обувью настоящей? Чтобы аватар мог в этом ходить. Берем, выделяем вот это вот все. Идем в 3D окно, делаем Smartly Convert, аксессуары, Choose. Так, ставим вот эту галочку. Вот здесь вот ничего не ставим, потому что это штука, которая сделает еще сверху такой чулок, который будет потом мешать при контакте с одеждой. Нам в данном случае к этим сандалям этот чулок не нужен. А вот автоматическую симметрию нужно. Окей? И ждем. И, как вы видите, наша выкройка первая исчезла, зато появилась у нас вот такая вот история. Теперь что мы с этим можем делать? Мы можем, в принципе, с этим гулять. Давайте я это сгруппирую. Интересно, работает? Нет, не работает у меня. Ладно. Alt-R. Давайте так сделаем. Сработало. Угу. Все, теперь это могу двигать. Значит, теперь я пересохраню это 0.2. И давайте потестим, что у нас может делать аватар. Пойдем мы... давайте сохраним это как сандали, в общем. Как нам это сделать? Выделяем нашего аватара. Choose Trim 1 называется. И нам бы его переименовать. Так, как бы нам его переименовать? Rename. Пишем sandals. Оп. Все, у нас есть сандали. Значит, тут, правда, один сандаль в превьюхе. Ну да пофигу. Значит, давайте попробуем разуть нашего аватара. Убираю я у него вообще все. Окей. Вот, нет у него ничего. А теперь попробуем обуть. Shoes, sandals. Оп. И у нас появились сандали. То есть мы теперь можем обувать. Давайте проверим, как работают наши сандали. Идем в Animation Editor. Переключусь в 3D окно. И попробуем на нашего аватара накинуть какую-нибудь походку. Move, Walk. Нет, High Heel не надо, Walk T. Ну, давайте. Значит, пусть у нас будет переходная анимация 1 секунду.
анимировать аватар с текущей позиции и анимировать аватар в текущей позиции, чтобы он не ходил у нас по экрану. Я ставлю все 3 галочки, нажимаю ОК. Давайте посмотрим. Оп. И мы сразу можем наблюдать, как работают наши сандали. Единственное, что мне не очень нравится, что наши ленточки никак не симулируются. Здесь мы не сможем это как-то проконтролировать. Еще у нас есть проблема с тем, что при походке проваливаются внутрь вот эти шлейки. Но это мы, наверное, можем пофиксить, если сделаем skin offset. Давайте попробуем вернуться назад. Идем в Home. Убираем вот это. Давайте попробуем сделать Ctrl-Z, довести до конца, пока мы там конвертировали что-то. Ага. Во, все получилось. Так, давайте я сделаю skin offset. У меня, я же поставила на 0. А нам нужно хотя бы на 1. Очень плохо. Сейчас получилось. Давайте делать потихоньку. 0,5. Так. У меня фриз показывается, ничего не зафрижено. Окей. Shift-Q, Shift-C. Ctrl-Shift-J. Вот что нам мешало. Так, skin offset. Сохранить. И, по-моему, что-то зависло. Да, сейчас я переподрублюсь. И еще раз открою проект. Так, я заново открыла проект. У нас пока нету здесь в этом проекте этой резервной копии, и в принципе окей. С этим я потом сделаю ее. Короче, берем, делаем skin offset сначала на 1, например. Так, немножко растащила. Смотрим, что у нас здесь. И что случилось. Еще раз. Ага. Давайте я подниму аватара где-то на 6 миллиметров. Так. Швы слетели. Б. Нет, не слетели. Ctrl-K. Непонятно, что тут По-моему, слетели. В общем, потаскала называется. Угу. Так, это я... Значит, чтобы вот этого не было, выделяю, F2 нажимаю, все. И оно никуда не денется. Хорошо. Так, значит, skin offset. Пусть будет на 6 миллиметров. Так. Подъем. Skin offset на миллиметр. Давайте глянем, насколько здесь в пятку оно не будет впиваться. И давайте сделаем на 1,5. Так. Окей. Я думаю, что этого запаса, в принципе, должно хватить. Теперь делаем Ctrl-C, Ctrl-V. Давайте я сделаю 80 контролируемо, да. Ctrl-Shift-J. И пока оно выделено, снова на 80 закину.
И это у нас резервная копия будет. Shift-Q. Так, Shift-Q скрыть. И снова конвертируем. Берем вот это вот. Smartly Convert. Где оно? Ну и где? Вот. Аксессуаре Choose. Automatic Symmetry. Окей. Окей. Теперь идем в аватар. Где у нас тут? Называется это Trim. Давайте вот это я удалю. Еще раз переименовываем. Rename. Sandals. Отлично. И снова тестируем. Идем в 3D. Tools. Animation Editor. Move. Walk T. Все галочки проставляем. На этот раз вроде бы ничего никуда у нас не запихивается. Все хорошо работает. Сандали наши работают. Вот такая у нас получилась штука. В принципе, здесь можно делать всякую разную обувь, если сюда импортировать OBJ какой-нибудь подошвы. Шить подошву здесь смысла вообще никакого нету. Если она с каблуками, если она сложной формы, есть смысл эту подошву смоделировать в стороннем каком-нибудь программном обеспечении и сюда ее импортировать. А потом уже на эту подошву шить что-то другое. Если вам будет интересно, пишите комментарии, я обязательно сниму видео, как сшить, например, сапоги или кроссовки, или кеды, или что бы вы там хотели. И превратить это потом в настоящую обувь, в которой может ходить аватар. Вот. Что еще хотел сказать? Если кому-то интересно или хочется получить консультацию по своему проекту, да, индивидуально, но при этом не хочется публично его где-то размещать, то вы можете написать мне в личные сообщения по ссылочке в Telegram. Я оказываю такие услуги, даю консультации по поводу ваших проектов. То есть это нигде не будет светиться, мы просто с вами это обговорим. Если вам будет интересно, могу снять даже для вас персонально не урок, а скорее видеоконсультацию, которая покажет, как в вашем случае решать ваши какие-то запросы в вашем проекте. А с вами была Ольга Старшая. Всех была рада видеть. Ура! Я уложилась в 2 часа наконец-то. Всех была рада видеть. Всем спасибо за внимание. Всем пока.